Жежа, повінь, буравій ураження електричним струмом переохолодження. Ви знаєте, як вірно діяти у надзвичайних ситуаціях? Рятувальники навчать, підкажуть і прийдуть на допомогу. Телефонуйте 1 -1. Служба по 101. Служба порятунку 101. Чим можу допомогти вам? В ефірі гаряча лінія. Я Федір Бондар, і сьогодні гість нашої студії Андрій Сергійович Криворучко, заступник начальника управління державного нагляду, контролю, начальник відділу пожежної безпеки головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області. Я вас вітаю. Протягом найближчих 25-26 хвилин будемо говорити про найбільш актуальне саме у цій сфері у сфері Державної служби з надзвичайних ситуацій, а літо, як відомо. Это наиболее горячая пора для этой службы. Вот же про оперативную ситуацию, будь ласка, докладнейше. Значит, с начала года оперативная обстановка по чрезвычайным происшествиям. С начала года у нас зарегистрировано 165 чрезвычайных происшествий, вследствие которых погибло 60 человек. Еще 92 человека пострадало, травмировано, 18 человек спасено. Больше всего беспокоит обстановка с пожарами, которых с начала года уже произошло 1122. По сравнению с прошлым годом количество пожаров увеличилось на 34%. На пожарах погибло 23 человека. За прошедшую неделю у нас произошло 196 пожаров, из них 165 на открытой территории, 26 в жилье, 3 на транспорте и 2 пожара на объектах. Мы можем как раз проиллюстрировать немножко то, что вы рассказываете э, о пожарах на открытой территории. Это одна из основных опасностей сегодня, правильно? Да. Спасатели очень обеспокоены ситуацией с пожарами на открытых территориях. В Николаевской области объявлен самый высокий, пятый класс пожароопасности. Аномально высокая температура вместе с несоблюдением элементарных правил пожарной безопасности приводит к систематическому возгоранию в экосистемах, что в свою очередь дает нам значительные материальные убытки и то, что в окружающую среду вместе с дымом попадает большое количество вредных опасных веществ, которыми мы дышим. Уважаемые граждане, в данной ситуации даже маленькая оплошность, такая как выброшенная спичка, непогашенный окурок, Стеклянная бутылка, которая имеет свойство линзы, может привести к большому пожару, к большой трагедии. Не усложняйте и без того ситуацию сложную, которая сложилась на территории области. Не оставляйте после себя мусор на пикниках. Не пренебрегайте элементарными правилами пожарной безопасности. Помните, что ликвидация пожаров на открытых территориях требует привлечение большого количества техники, ресурсов, людей. Берегите себя и свою жизнь. Ну и в подтверждение есть еще один видеоматериал. Головное управление Державной службы Украины из надзвичайных ситуаций у Миколаевской области информирует, застерегает, попереджает. Шановні громадяни, у літній період року збільшується кількість пожеж у степовій зоні. Маленька іскра необережно кинути недопалок з вікна проїжджаючого автомобілю, може призвести до великого лиха. Не допустіть виникнення пожеж у лісосмугах на відкритих територіях вздовж трас. Будьте пильні. У разі пожежі телефонуйте за номером 101. Ну і, мабуть, трошки докладніше про те, чим займаєтесь ви разом з органами влади, і ми зможемо теж поілюструвати це відеокадрами. 15 іюля в залі засідання Ніколаївської обласної государства адміністрації пройшло екстрене засідання регіональної комісії по вопросам техногенної екологічної безпеки і чрезвичайних ситуацій. Мероприятие проходило под председательством временно исполняющего обязанности главы Николаевской областной администрации. Также присутствовали заместитель председателя комиссии начальник главного управления государства службы чрезвычайных ситуаций Украины в Николаевской области. Также начальник управления по вопросам чрезвычайных ситуаций облгосадминистрации. В рамках заседания рассмотрен целый ряд вопросов, среди которых основные вопросы были это последствия влияния пожара мусора на открытой территории возле села Мешково-Погрелого Витовского района, предупреждение случаев повторного возгорания на месте происшествия. Еще один, не менее важный вопрос ⁇ это обеспечение готовности к противодействию пожарам в природных экосистемах на открытых территориях Николаевской области, а также проведение профилактических мероприятий, направленных на недопущение возникновения пожаров в течение пожароопасного периода. По итогам данного совещания был поставлен целый ряд задач и поручений, а именно осуществлять мониторинг пожаров на несанкционированных свалках в пределах закрепленных административных территориальных единиц, принять меры по запрету использования несанкционированной свалки на территории Ингульского района, а также проведение ее последующей рекультивации, обеспечение выполнения комплекса превентивных мероприятий по предупреждению пожаров в на территории городской свалки. Ну и еще одна особенность, скажем так, летнего периода, о которой тоже не стоит забывать, конечно, это ситуация на воде, на водных объектах. Что по этому поводу можете добавить? Достаточно большую тревогу у нас вызывает данная ситуация. Мы очень озабочены ситуацией, которая сложилась. С начала года зарегистрировано у нас на воде уже 31 происшествие. Вследствие этих происшествий утонуло 25 человек, в том числе двое детей спасено 9 человек. Сотрудниками государственной службы ведется постоянная работа по предупреждению гибели людей на воде, предупредительная работа. Значит, совместно с преподавателем Николаевского муниципального коллегиума Светланой Воронцовой, пресс службой главного управления, выпущен ряд пропагандистских мероприятий, материалов, социальных роликов, один из которых мы хотели бы сейчас показать. Художественно и доходчиво. Главным управлением постоянно проводится профилактическая работа в данном направлении, постоянно проводятся рейдовые проверки, разъяснительная работа в средствах массовой информации, через интернет-издания, телевидение. Пытаемся довести, донести населению те требования, которые минимально необходимы для того, чтобы сохранить самое дорогое, что есть у нас, это нашу жизнь, жизнь наших близких, Однако, вместе с тем, как показывает статистика, ситуация далеко нас не радует. И с каждым годом ситуация в принципе мы не можем сказать, что она у нас в позитивную сторону улучшается. На, вод... на работу на водных объектах мы тоже можем проиллюстрировать видео. Для предотвращения чрезвычайных ситуаций, связанных с гибелью людей на водных объектах, нашими подразделениями постоянно проводятся информационно-разъяснительные рейды по местам отдыха жителей Николаевщины, гостей города местам области. В ходе данных мероприятий спасатели консультируют отдыхающих, напоминают правила поведения на воде, рассказывают о сложившейся ситуации, непосредственно с гибели людей на воде, вручают информационные листовки. Хотелось бы напомнить всем нашим телезрителям основные требования, которые необходимо соблюдать. Самое основное у нас ⁇ это купание в несанкционированных местах запрещено. При проведении отдыха на воде обращайте внимание на наличие спасательных постов в зоне видимости. Купание в нетрезвом состоянии однозначно запрещено. И основное это не оставляйте, пожалуйста, детей без присмотра на территории, которая прилегает к воде. Ну и, наверное, мы вынуждены напомнить, что жертвами воды становятся не только дети, не только пьяные, но даже иногда абсолютно зрелого возраста люди. Казалось бы, ничего не предвещало, но тем не менее. Еще одна, естественно, летняя тема о пожарах на открытых территориях мы упомянули, но еще, наверное, вернемся к этой теме. Но ситуация на полях, особенно после уборочной, тоже, очевидно, требует особого внимания. Да, на данный момент в Николаевской области уже полным ходом идет уборочная кампания. И эту тему мы тоже можем проиллюстрировать. И именно в этот пожароопасный период очень остро стоит вопрос защиты зерновых, защиты хлебных массивов от огня с целью предупреждения пожаров в период уборки зерновых сотрудниками главного управления районных подразделений проводятся постоянные рейдовые проверки, проводится разъяснительная работа, проводятся проверки мест сбора и хранения урожая. В ходе этих рейдов и проверок постоянно проводятся инструктажи, постоянно проводится разъяснительная работа. Выявляются те места наиболее пожароопасные, куда необходимо обратить внимание. Выставляются информационные таблички предупредительные вдоль трасс. Сельхозпредприятиям постоянно доводится необходимость проведения обкосов, проведения обпашки, разбивки непосредственно больших хлебных массивов на сектора путем баранования. Также наличие необходимых средств пожаротушения как на зерноуборочной технике, так и на той технике, которая у нас перевозит этот урожай из полей. Необходимость обеспечения при уборке больших хлебных массивов – это противопожарный расчет, это емкость с водой, в случае чего по необходимости. Также все люди, которые проводят непосредственно заняты при уборке урожая, проводят обучение, инструктажи основные правила доводятся им, техники правил пожарной безопасности во время сбора урожая. И также хотелось бы напомнить всем, значит, номер службы спасения у нас 101. Вот эта тема именно пожарной опасности и безопасности на полях и после уборки урожая из года в год тянется, к сожалению, и не вижу, чтобы какой-то был эффект, чтобы доходило до тех, кто это делает. Я вот буквально два дня назад сам Снимал другую тематическую передачу, проехался по всей области до Кривозерского района. И несколько раз, ну, этот, когда обращал внимание, встречал горящие поля пути где-то в большем, где-то в меньшем масштабе. Хотя э, и ученые, и практики, большинство, по крайней мере, все, с кем мне приходилось общаться, они напоминают, что это не только пожароопасно, это еще и вредно для почвы. Но с вашей точки зрения понятно, что в первую очередь, конечно, огонь может перекинуться дальше, да и сам по себе открытый огонь, это, это ужасно. Вот, может быть, какие-то новые методы надо придумать? Удается ли вам достаточно часто выезжать в поля? Может быть, какие-то, не знаю, новые виды работы при Совместно может быть с прессой придумать. Ну, на данный момент действительно вынужден констатировать тот факт, что разъяснительная работа, которую мы ведем среди сельхозпроизводителей, не дает должного результата, который бы нам хотелось. Не только вы, все, наверное, наши жители нашей области видят ту ситуацию, которая сложилась, когда у нас в дневное время, в ночное время, в ночное время видно языки пламени, которые вдоль дорог стерня горит. В дневное время это клубы дыма. Такие факты есть, по каждому такому факту у нас проводятся определенные разбирательства совместно с органами национальной полиции, выезжают мобильно-оперативные группы, выезжают наши подразделения для тушения локализации и минимизации последствий от данных проявлений. Зачастую выявляются люди, которые либо причастны к данным действиям, либо непосредственно давали какие-то команды. В большей части, естественно, это неосторожное обращение с огнем, так как данные хлебные массивы, ну, там, где, говорит, у нас стерня, это, в принципе, прилегают к трассам. И, как правило, выкинутый окурок из окна машины, либо это у нас в районе остановок, где люди ожидают общественный транспорт, вот оттуда, как правило, начинаются такие масштабные пожары, которые по стерне переходят на открытые территории, трава везде сухая, и мы получаем достаточно большие площадя, которые горят, куда привлекаются для тушения уже ни одно, ни два подразделения, иногда из двух, трех, нескольких районов, как нашей области, так и нашего города. Это достаточно мас масштабные пожары, которые требуют большого, больших человеческих усилий, больших затрат материальных. Ну и не нужно забывать о том, что когда горит стерня или горит сухая трава, которая ничему не угрожает, подразделения задействуются непосредственно для тушения ее. Вместе с тем, в это же время с определенной вероятностью может возникнуть и пожар жилой квартиры, пожар какого-то объекта, где будет необходимо быстрое влияние, быстрое прибытие наших подразделений, которые мы должны обеспечить. Поэтому еще раз, пользуясь случаем, обращаюсь ко всем зрителям с просьбой. Если вы видите в начальной стадии какой-то такой пожар и, возможно, можете сами принять какие-то меры к его ликвидации в тех масштабах метр-два, которые он только начался, это наша позиция гражданская, так должно быть. Ну, соответственно, для экосистемы большой вред – это выделение большого количества продуктов горения, это вымирают все микроорганизмы, которые находятся в почве здесь, там, где горит стерня. Ну и выгорают посадки. Это достаточно страшное явление, потому что в область у нас, где есть у нас ветра суховей, поэтому все это как бы не, не дает позитивного результата, ну, в этом направлении нужно работать. Может быть, не совсем по адресу, но все-таки ответственность какая предусмотрена, вот, если установлен, например, там, хозяин земли или тот, кто подпалил непосредственно. Не в смысле, что кровожадными надо быть чересчур, но все-таки ответственность какая-то есть и удается ли привлекать? Да, есть определенная практика, есть ответственность, кроме административной ответственности, непосредственно на которую которой можем привлекать мы нарушителей правил пожарной безопасности, когда они установлены. Также есть практика с национальной полицией в зависимости от величины убытка ущерба, который был причинен в результате пожара от его площади наносится убыток экологии, все это совместно с экологами, совместно с национальной полицией актируется, рассматривается и в принципе в зависимости от ущерба ответственность бывает достаточно серьезная, вплоть до уголовной. Поэтому наше законодательство в этом плане в принципе адаптировано к этой ситуации. Мы в начале буквально передачи нашей упомянули опасность пожаров на открытых территориях. Все мы помним недавние трагические события под Львовом, когда на свалке не могли много-много дней побороть эту стихию. И видео, которое мы увидели в начале передачи, это снято у нас не так давно, да? Да, это в прошлый четверг, в принципе, мы наблюдали на территории города, все это могли, наверное, заметить и прочувствовать на себе. Достаточно большое количество дыма от продуктов горения. Значит, это у нас был пожар на открытой территории в районе Витовский район, в районе села Мешково-Погрелова, в границе с Ингульским районом, несанкционированная свалка, так называемая. Значит, для ликвидации данного пожара у нас было привлечено 32 человека личного состава главного управления, 7 единиц техники, 5 единиц техники. Вода по подвозу воды, это и городская техника, это и техника частных предприятий. Также была задействована одна пожарная команда ведомственная, и была задействована тяжелая техника, потому что ну, ни, для, ни для кого не секрет, что пожары, когда происходят на таком большом количестве, скажем так, мусора, травы, дерева, все, что там было, то тушить их водой практически очень тяжело и сложно. Значит, такие пожары тушатся методом прекращения доступа кислорода в зону горения. Это тяжелая техника, нагортает туда слои почвы, слои песка для того, чтобы перекрыть доступ кислорода. Соответственно, проводится проливка периодически этих мест. И только таким образом можно ее потушить. В принципе, подразделения справились менее чем за сутки, хотя пожар был достаточно масштабный а вот этот конкретный пожар и подобные они чаще по небрежности вызваны, или кто-то там сознательно палит костры, бывает же, не знаю, выпаливают из оплетки. Ну, я понял, вопрос. Трубы ситуация провода, достаточно разная бывает. Значит, варианты развития бывают разные. От завоза источника зажигания, непосредственно да, так, в той в машине, машине, которая вывозит этот мусор, клеющий окурок, который попадает, скажем так, в благоприятную среду для дальнейшего загорания, а это может быть и опилки, и бумага, и происходит загорание, возможно, эффект линзы, как бы это меньше, но тоже бывает. Ну и в основном это все-таки наша с вами жизнедеятельность, это те люди, которые перебирают этот мусор, ходят по этой территории, по их небрежности, по их халатности неосторожному обращению наибольшее количество пожаров происходит естественно мы не исключаем возможности умышленных поджогов но мероприятие ну совместно дальше расследование вернее по данным случаям проводит национальная полиция и в принципе у нас есть четкое взаимодействие контакт для установления возможных причин возгорания причин пожаров и поджогов в том числе ну вот этот пожар в витовском районе как понял да львовские события они вызывают ли какое-то дополнительное внимание к свалкам? Можно ли вообще какие-то дополнительные меры безопасности принять вот для профилактики предотвращения? Есть ли такие способы? Ну и государственная служба, и органы власти очень обеспокоены этим вопросом. Это было подтверждено той комиссией 15 числа экстренной, которая собралась под эгидой исполняющего обязанности главы ОБОГ администрации. Были... Я, я, в, чем это, в чем это может выражаться? Вот поставить дополнительные, не знаю, наряды, чаще рейды проводить, что может быть? Принципиально, есть требования правил пожарной безопасности, есть отраслевые требования, по которым, скажем так, есть четкий перечень вопросов, которые необходимо соблюдать. Перечень вопросов, который должен быть постоянно на контроле, у либо у руководителей предприятий, если эта свалка, ну, скажем так, коммунальная и э, узаконенная, с определенными границами и так далее. Есть целый перечень требований, норм и правил, которые, если соблюдаются, то причина, то угроза возникновения пожара у нас ну, достаточно невысока. Хуже, если эта свалка, естественно, стихийная, как ну, такие есть у нас в каждом районе области. В каждом районе. Значит, ну, соответственно, когда нет на месте человека, который бы за этим всем смотрел, руководил, выполнял эти все мероприятия, то ситуация достаточно угрожающая. И воздействовать на нее каким-либо образом одна государственная служба не может. Поэтому мы выходим с предложением о ликвидации всех этих свалок стихийных, рекультивации этой территории, вывозе этого всего мусора на, есть у нас санкционированные свалки, куда это все можно доставить, переработать, ну в том контексте, в котором они функционируют. В частности, городская свалка. Думаю, да, в частности, можно. А, то есть можно считать, что такие вот места, где есть определенный штат сотрудников, да, кто-то за ними следит, они менее опасны и подвержены такого рода. Ну, опасности. Принципиально, да, в случае того, в случае, если все-таки на данном предприятии непосредственно следит, следит выполняют эти все мероприятия, тут зависит еще от этого. У нас остается буквально две минутки. Последний вопрос. Кратенько. Вы постоянно проводите учения, да? Тяжелоучение легко в бою, так сказать. Э -э какие предприятия или учреждения в первую очередь э выбираются для проведения вот таких вот учений пожаротушения и тому подобного? По э -э уровень, да, уровень профессионального мастерства прямо напрямую связан со скоростью, правильностью, безопасностью, прежде всего, выполнения тех задач, которые стоят непосредственно перед нашей службой. Поэтому данное учение проводится у нас планово. Проводятся они, в принципе, на практически всех крупных предприятиях. Особое внимание, естественно, у нас это объекты с массовым пребыванием людей. Это кинотеатры, супермаркеты, бизнес-центры, развлекательные различные учреждения. Также это объекты с наличием и хранением у нас горючих жидкостей, взрывоопасных веществ. Это газовые заправки, бензиновые заправки, нефтебазы. Ну, соответственно, детские сады, школы, то есть объекты социальной сферы. И объекты со сложной какой-то планировкой, достаточно крупные объекты, нестандартные объекты, такие как у нас вот областное ДК. Оно, ну вот ДК в Корабельном районе. Это серьезные объекты, в которых специфическая планировка, и для того, чтобы правильно реагировать в случае необходимости, его необходимо постоянно изучать, постоянно на нем тренироваться. Значит, при всех наших учениях и тренировках тренируется не только наш личный состав, привлекаются и э, администрация объектов непосредственно и соответственно вместе с нами оттачивают свое мастерство, профессионализм показывают те действия, которые они непосредственно будут выполнять в случае возникновения той или иной чрезвычайной ситуации Спасибо Будем надеяться, что нам чаще придется говорить об учениях и как можно меньше о настоящих пожарах Дякую всем, кто был с нами, побачимся в эфире